Святки всегда сопровождались колядками, пением, переодеванием, плясками и, конечно же, гаданием. Считала, что мир между Рождеством и Крещением еще не крещен, поэтому по земле свободно гуляют духи, у которых можно спросить про будущее, выпросить и обильный урожай, и пригожего мужа, что угодно. Любимое народное развлечение молодежи на святки – рядиться и колядовать. Приходят они нам колядовать, да, колядуют они там. Нам интересно и приятно, когда они заходят к нам. Перед Рождеством ходили колода, да, пели, друг друга поздравляли. Подготовка колядников начинается задолго до наступления зимних праздников. Согласно традиции, еще в период рождественского поста юноши собираются в пустующем доме, где всеми уважаемый мужчина обучает их колядкам. Молодые девушки в это время заняты изготовлением бумажных букетиков цветов для своих возлюбленных. Этому искусству их обучают женщины постарше. Для своего любимого, который мне понравился, которому я хочу как-то уделить внимание. А мы учим молодых, как делать цветки, чтобы в дальнейшем они тоже так делали, не забывали наши старинные обычаи, всегда шло наши обычаи вперед. Я вот этот цветок хотела бы ему дать, чтобы он был счастливым, красивым и умным. В старинных обрядах появились уже и современные веяния. Прежде чем отправиться с колядками, молодые ребята собираются в Приморье с тем, чтобы выбрать царя и определить часть села, которую им предстоит поздравлять. А ходить от дома к дому начинают только после получения благословения батюшки в местной церкви. Приморье здесь выступает как орган, который распределяет село по частям. Как бы у нас село делится на 4 части, и в селе может быть только 4 царя, которые мы отделяем участки, которые конкретно они должны пройти, в каждый обязательно дом зайти и хозяев обрадовать своим присутствием. Царя в группе колядников можно узнать сразу. Голова его украшена красивой цветочной короной. Это корона, где присутствуют все цвета радуги и все богатство нашей земли, то, чтобы урожайный был год, чтобы счастливый был. Детские группы обычно ходят с поздравлениями от дома к дому с полудня и до позднего вечера. Для них хозяева домов обычно готовят рождественские бублики. Удачи в жизни, счастья, чтобы были всегда здоровы и не болели. Радуемся, потому что это не забывается, это старые обычаи. Время колядок групп, возглавляемых царем, с наступлением темноты и до самого утра. Царская миссия не только почетна, он несет ответственность за поздравление и порядок в праздничную ночь. Он отвечает за... чтобы не было нарушений. По желанию хозяев некоторые просят станцевать для них. Ну, естественно, желание хозяина мы стараемся исполнить. Колядники всегда желанные гости в домах. Порой хозяева и спать не ложатся в эту ночь, прислушиваясь к голосам на улицах. Неспроста ведь живет в народе поверье, чем больше поздравлений прозвучит в эту ночь, тем благодатнее будет год.